На лицевой стороне нас встречает регулировка подачи воздуха на стекло, небольшой рычажок. Сама регулировка находится на лицевой панели за дверцей. Соответственно, в дверце просто присутствует прорезь. Большое стекло расположено на этой же дверце. Диагональ 43 см по видимой части. Здесь же мы видим наклейку, которая настоятельно рекомендует прочесть инструкцию, ослабить крепление стеклокерамики, металлические язычки, мы дальше их посмотрим, и удалить наклейки с прибора, так как они, если будут, скажем так, подвергаться термическому нагреву, оставят неприятные следы, именно их клей. Так что обязательно снимайте все наклейки с отопительного прибора перед обжигом эмали или вводом печи в эксплуатацию.